Друзья, поздравляю всех с Народным днем поэзии. И дарю такие вот строчки. Пусть этот праздник был еще вчера, но я от всей души тех, кто увлечен поэзией, хочу, конечно же, поздравить. Пусть будет жизнь у вас всегда светла. Еще желаю всем нам прекрасный мир поэзии не только сохранить, а его непрестанно славить. Хочу, чтобы лучшему миру поэзии, музыки и искусства погружаться мы могли. И этот мир делал нашу жизнь всегда светлее и добрее. Творили и через творчество свое лишь только позитивные эмоции мы людям всем вокруг добро несли. Ведь жить на позитиве, это, думаю, всегда намного лучше. И делиться им негативных всех эмоций. И богатство материального всегда важнее.